Değnek kasilarda goftaray lay lala. И снова на горизонте ингушский блогер Артем Плато. На этот раз он зачитал текст, который ему приготовили ингуши. Посмотрим сначала ролик, а потом продолжим. Послал, к ингушам 18 тысяч казаков, считая, что их по численности ингушей будет достаточно. Приехав утром из завоеванной Чечни, посмотреть на завоеванные земли ингушей, я увидел только трупы казаков и понял, что действительно этот народ и есть воинственный и никем не покоренный народ ингуши. Развернул карету и поехал в свою Чечню отдыхать. После этого поражения я приказал установить редут на подходах к Назрани для защиты осетин и другого населения Кавказа от нападения дагестанцев и чеченцев. И нанимать туда для службы ингушей, которые также нанимались для усмирения восстания в Чечне, Дагестане, а также на всем Кавказе. Ингуши 2 раза останавливали армию так называемого имама Шамиля. После была построена вторая крепость для ингушей в городе Владикавказе. Это у нас пишет Ермолов. Посещение Морисом, Энгельгардом, Галгая, ингушей. Из книги «Путешествие в Крым и Кавказ». Берлин, 1815. В данном видео Плато ссылается на источник «Посещение морецом фон Энгельгардтом страны Галгаев». Из книги «Путешествие в Крым и в Кавказ» фон Энгельгардта и Фридриха Парота. Берлин, 1815 год. Ингуши часто ссылаются на иностранные источники, возможно, думают, что так будет сложнее проверить, на что они ссылаются. Но это не так, мы без проблем нашли эту книгу, и там есть глава, где говорится о Галгаях с 225 страницы до 245. Но там нету никаких упоминаний про 18 тысяч казаков, про Ермолова и про завоеванную Чечню, в которую он поехал отдыхать. Также ингуши ссылаются на самого Ермолова, утверждая, что он написал про 18 тысяч казаков в своих мемуарах. Но и на этот раз ингушей ждет разочарование. В мемуарах или в записках Ермолова ничего из того, что зачитал Плато, нету. На этом было бы можно закончить, но все же приведем несколько фактов, или, как говорят ингуши, фактаж, для большей убедительности. Что же на самом деле связывает ингушей с Ермоловым? И вот что Ермолов писал об ингушах. Отношение генерала Ермолова к Ланскому от 12 января 1827 года, номер 32. По важности места, занимаемого ингушами, которые были до сего преданы России, по положению их селения при Назрани служат наилучшим сторожевым постом нашим и оградою с сей стороны от неприязненных чеченцев и карабулаков. Еще один источник, связывающий ингушей и Ермолова. Терский сборник, 1892 год, страница 81. Назрановцы и галашевцы не имеют своей собственной истории. Обе эти группы образованы искусственно, путем переселения ингушей на плоскость с гор. Начало таких переселений относится к 1817 году, когда известный кавказский герой и администратор Ермолов, начав постройку передовых укреплений по направлению от Владикавказа в Чечню, заложил на реке Сунжа редут Назрани и выселил к нему в то время дружественных нам ингушей, чтобы обезопасить Владикавказ от нападения чеченцев. Несмотря на то, что вейняхи утверждают, что мы занимаемся фитной, мы будем выявлять и опровергать ложь, мы не собираемся молча смотреть на то, как ингуши льют грязь на наш народ, задействуя при этом представителей других национальностей. Мы будем защищать честь нашей нации от посягательств ингушей. Вейняхи, если вы хотите найти фитначей, то они сидят в совете тейпов ингушей.